Всем привет! У нас вот такая погода сегодня. 20 апреля. Ветер такой порывами. Передают до 30 метров в секунду. Ну не знаю. Местами кое-где. Дождик. У нас здесь упал забор вообще совсем. Между малиной мама пошла поправлять. Ветром совсем его снесло. Ну, скажи всем привет. Пошла тоже посмотреть, что-то у нас свет сегодня погас. Малину. Малину тоже. Печальная история. Ну да. Ну, вообще весь раскрошился. Да, и тот упадет тоже весь. Да, забор остальной тоже упадет весь. Ну, тяжелые, гнилые. Они вообще совсем тяжелые, гнилые. Все это надо убирать. Заборы между соседями. Ну тут вроде ветра нету, как-то то ли стих, то ли что, не пойму. А что света-то нету у нас? И не только у нас, и в Березовке в самом селе тоже нету, что-то прям это везде все. Ты только самое главное не замерзни. Это. Переломался весь. Не планировали ничего. Планов-то не было вот это все. Ну, прям сейчас именно нет, не планировали сегодня заниматься этими делами, конечно. Это что? Мы его не поднимем. Как бы не хотели, мы его не поднимем. Нет, конечно. Его распили вот частично где-то маленько. Здесь доски разбирать, снимать, да, вот эти вот. Ну, аккуратненько. Да, ветер. То вообще тихо, а то вообще совсем опять начался. Дует погода. Ужасная. Думаю, что ты пошла? Думаю, посмотреть. Думаю, пошла. И нет у тебя что-то. Пошла забор там. Он вот так вот скрепился, его ни туда, ни туда не могу. Я подставила все. Ага. Да, калитка это. Все, ну ладно, будет так, как она. Ну, я эту доску вставила там, потому что там надо доску обратно ее. Там доска ни при чем. Ни при чем доска уже. Да. Малину все переломает, ну. Ну да. Да. Это вообще... Ветер. Какой ветер прям. Ой. Отхожу.
Пошла, я помогу я. Попробуй. Ну, мама дальше все убирает. Сейчас сегодня ничего не хотела. Ничего, конечно, такой ветер. Малину все переломает до конца дальше. Холодно на улице, ветер, холодно.